Поехали. Хочешь, может, залить чулок, Да потом попозже, да, сделаю. Чтобы он как раз под лодку и тащил. Так, делаем анимирование приманки. Постукивание по удилищу. И вот он сразу удар. И вот она рыбка, ребята. Все просто. Как дважды два, да? Анимацию делаешь и классненько. Ну это что-то типа сейчас посмотрим. Нет, это шамайка, по-моему, маленькая. Либо селедка. Нет, это селедка. Да, смотрите, такая красивая. Такую лялю мы отпустим. Давай, слази. Так.